Проходите в наш, на, на нашу маленькую площадь. Да. Площадь Юнацкий дендропарк. парк Дорогие друзья, у нас неформальная беседа, у нас финисаж этой выставки, так? Так. Да, то есть она разбирается, наверное, я так понимаю... Сегодня-завтра. Да, завтра разбирается Ну, сам по себе проект уникальный. И я сподеваюсь, что мы должны такие проекты, сочетания Киева и Иерусалима поддерживать. Потому что Киев-Иерусалим, на самом деле, вот я много размышлял о том, почему меня так захотелось жить в Киеве. Киев — это второй Иерусалим. Так его называют и называли. И близки по духу, по стилю, по форме, и там и там холмы, и там и там лестницы, и там и там ворота. Ну то есть если взять такие, знаете, вот город разобрать на детали визуальные, то эти детали визуальные они прямо, ну вот в Иерусалиме и Киеве почти Единое. Конечно, города разделены километражом, историей, картами и так далее. Но мы не картографы, мы мистики и э, э, люди искусства, да, доследники. Да, Поэтому мы, наоборот, будем объединять и не разделять. Поэтому, собственно, в какой-то момент давно еще вот задолго до вашей идеи у меня возникла идея визуально поревнять Киев с Иерусалимом. И вот так родились эти акварели, спрашивали в какие годы, э, эта идея возникла у меня, когда вот я начал много говорить о том, что э, Киев это второй Иерусалим, это где-то 16-17 год, вот тогда появились первые эти акварели. Ну и потом они постепенно дорабатывались, то есть э, э, сколько в этой серии работ, наверное штук 20, тут меньше представлено, потому что часть, вы знаете, акварели они легко расходятся, их легко дарить, легко отвозить, часть из них в, Рус в Израиле. Потому что они в чемодан влазят. вот. И дарить их удобно то есть акварели удобно дарить. Поэтому они не собираются в таких количествах, как масло. Вот. То есть, собственно, какие-то глубокие смыслы начал думать об этом давно, но это уже в литературе. Не в... Знаете, картины должны говорить сами за себя. Не надо, чтобы рядом с ними стоял кто-то и что-то объяснял. Хотя вот тут пришлось объяснять, да, то есть тут Иерусалим нарисован с незвичной стороны, с, э, обычно мы Иерусалим видим с еврейской стороны всегда, со стороны сионских ворот, со стороны э, Кекар, этого самого э, горы Сион, а есть и с другой стороны Иерусалим, с той стороны, с, э, откуда э, его видят чаще всего люди, которые живут в, арабской, его, в арабских кварталах. Вот это вот он оттуда. З восточної сторони, не з западної, ну я хочу ще додати, що те, що завтра це саме в приміщенні музею Києва. Ця виставка закінчує своє існування, але це ж проект про чотири міста, про діалог Єрусалим з чотирма містами. Наступне пункт призначення це Одеса, потім Львів. І в наступному році фіналізуємо Чернівцями. Але до того, в лютому, ви знаєте, що з університету Шевченка в посольстві націва стартував річний дуже цікавий проєкт. Це Ріка Гнона». І, до речі, символом цього проєкту став портрет, який пан Альберт створив для ізраїльського культурного центру націль. Це один з п'яти проєктів. Про це ми теж надовзі розкажемо про ці проєкти про ці портрети. Один з п'яти портретов, Один з да. І да. э, цей, э, цей проект теж і саме Київ Єрусалим теж буде рік э, о, рік місяць експонуватися в головному корпусі університету. Ви знаєте, в Израиле говорять, що є только два города на світі, Кишинев і Черновіці. І був один момент, коли в парламенті Ізраїля. В наибольшей степени был представлен город Черновцы 10, 8 или 10 депутатами. Был такой момент в истории, в истории Израиля. И дополнительно еще Кишинев был представлен 5 депутатами. То есть 13 депутатов своими корнями были действительно из Кишинева и Черновцов. А где у нас, у нас это находится? В Иерусалиме. Вот вам и связь между Черновцами и Иерусалимом. Ну, может, это об этом вспомнят. Да. Ну и Харьков тоже, конечно. Харьков – великий город. Основно того, что Юрос... Киев — это в Иерусалим, знаете, заходят, ну вот, это паразиты, какие нехорошие вещи, кажете, они как бы нас right. хвалят, как бы yeah. хвалят, но я, yeah. мы yeah. понимаем, And для чего эти все походы. Як можна взагалі мені зрозуміло, як в Україні взагалі може бути навіть якісь зачатки антисемітізму, тому що ми йдемо по Крещатику, і ну, тут Броцькі побудували, тут Тіресінки, mm -hmm. тут Гінзбурги побудували. Ну, це частина нашої ДНК. Це все одно, що не любить свою бабуську або дідушку. Ну, Тобто це не про те, що як би, там якась не знаю, інша цивілізація, яка десь жила, і це ми я, от ізраїльський mm -hmm. авангард. Да? Із них там із трьох авторів, які ми представили тут, два один Білій церкві народився, один в Житомирі. Так і є, ну, да. ну про що ми можемо говорити? Тому розділяти все порятувати, це абсолютно сенсі. Навпаки, чим більше ми будемо ці духовні, містичні сенси відчувати, і насправді нашим молоді, нашим молодому поколінню це показувати тільки краще буде для України. Дозумі. Те ж саме одно. Це не те, що його хтось пригласив. Це проблема в Україні, що 30 с лишним лет никто в Украине про ценного. Я... Ну, Украина вообще так не очень Целую, гарно а относится да. к своим писателям. Да, например, да. другой писатель, которого я все время говорю, и который, конечно, должен быть украинский, потому что он этнически очень близок к Украине. То, что он писал э, очень э, про Украину из города Драгобыча, да? Да. кто? Знаете? Из Драгобыча? из Драгобыча тоже великий, великий письменник. Великий письменник. Что? Иван Франко? Нет, Ты не Иван не Кротовку. Э, сейчас подождите, выскочила из головы, так бывает, пере, пере, перемкнула. Мы недавно выставку его делали в музее Шалома Лехова. Ну кто помнит? Бруно Шульц. А, да. здравствует... Да, Бруно Шульц, великий э, на сегодняшний день польский писатель, который на самом деле к Польше имел весьма условные отношения. Он всю жизнь прожил в Австро-Венгрии, а потом в Украине. Родился в Драгобыче, писал о Драгобоче. Драгобыч украинский город, э, такой, ну, западной Украины, конечно, Галицкой Украины. Но украинский город, там украинцев было больше, чем евреев. Э, 50, больше 50% было украинцев. И вот этот писатель тоже забыт в Украине. В Польше, а в Польше он великий польский писатель. Ну, до, до Израиля он не дожил, потому что в 1942 году его убили фашисты в торговом концлагере, поэтому как бы Израиль его себе тоже не забирает, а, а как Шагнона, как Пялика и так далее. Но и Украина, как бы его утратила, на мой взгляд. Хотя очень несправедливо, потому что писатель очень интересный и основоположник огромного течения в литературе декаданса эротического, то есть, ну, очень интересный письменник.